Я про... да. Всем доброго. Тему э, уже сказали, давайте немножко познакомимся. Э, Меня зовут Дмитрий Каченко, я управляющий партнер двух компаний Business People и Group. Business People занимается организацией управлений мероприятий. Это конференции, вечеринки, семинары, клубы. А SMM Group занимается продвижением новых специальностей. <cues> а, о чем мы будем сегодня говорить? Потому как задержка. задержкой. Так, о чем мы будем сегодня говорить? Сегодня, а, успешным, я сегодня, скажем так, на презентации два кейса успешные, и один вам расскажу неуспешный кейс. Я не буду оформлять слайды, потому что чтобы заказчикам не было вот. Расскажу чуть-чуть теории, покажу примеры, и мы с вами можем задавать вопросы. Сейчас смотрю, у вас там есть ряд вопросов. Итак, начнем. Ну, вы все, скорее всего, об этом знаете, да, что социальные сети, да, это канал, а это возможность двусторонней связи, коммуникации, и так далее. На чем бы я хотел остановиться? на необходимых условиях. То есть очень часто то есть вопрос продаж при продвижении в социальных сетях он возникает у 70-80% наших потенциальных клиентов. И, скажем так, я сформулировал основные необходимые условия, которые должны быть для того, чтобы продажи в социальных сетях состоялись. Есть первое — это качественный продукт. Если у вас продукт некачественный, лучше социальные сети не идти. Это уже все говорили, но э, часть заказчиков, э, скажем так, продвигаясь через другие каналы, неудачно обращается к э, компаниям, которые занимаются продвижением в социальных сетях, в на то, что там, контекстная реклама не дала результата, не дала результата работы работа с партнерами, не дала результата там, рассылки, а вот социальные сети будут вот, результат. Но у них продукт, как был, не очень качественный, так и остается. То есть, если у вас неудачное продвижение, вернее, скажем так, нет результата продажи по другим каналам, то не надейтесь, что они будут в социальных сетях. Второе – это наличие целевой аудитории. Иногда к нам обращаются заказчики, которые продают такие специфические продукты, рассчитанные на такую специфическую аудиторию, которые очень трудно, найти в социальных сетях. К примеру, это, ну, это не касается c ну так частично. Вот к нам обращались э, заказчики, э, они занимаются изготовлением металлопластиковых окон. И мало того, что они занимаются изготовлением металлопластиковых окон, которые в принципе трудно продвигать в социальных сетях, э, так они еще, э, скажем так, региональные. У них основные точки продаж это районные центры в Харьковской, Сумской и Полтавской областях. То есть я им говорю, ребят, ну окей, э, сколько ваших потенциальных э, покупателей есть в социальных сетях и в каких? Говорят, ну, я говорю, вот в какой-то райцентр, да, вот вы зайдите и спросите, у кого там есть э, не то, что там, там Facebook, Twitter, хотя бы там ВКонтакте или Одноклассники, и, как, и какую активность они там проявляют, и как до них достучаться, и сколько это будет стоить, ну, скажем так, в деньгах. Какой она вам даст результат? Ну да, наверное, нам проще рекорд в центре города повесить и будет больше результатов. А, третий это наличие ресурсов. То есть продвижение в социальных сетях без денег, без минимальных вложений каких-то человеческих ресурсов, финансовых, это миф. То есть качественное продвижение требует достаточно много количества ресурсов. Да? То есть я отдельно выделил ресурс время. А, почему? Потому что часть заказчиков хочет результат уже на вчера. То есть они приходят и говорят, мы хотим продаж. Мы говорим, ну вот, формирование комьюнити, т.д. и т.п. Это все где-то месяца три. И говорят, ой, три месяца это долго. Нам бы вот, чтобы уже завтра уже все началось. Давайте вы там включите контекстную рекламу, всех по спамке, и мы посмотрим, какой будет результат. Если результат будет, то мы, может быть, вам какой-то бюджет выделим. А если результата не будет, ну, тогда как бы Это ваши проблемы. То есть для качественного продвижения нужны и ресурсы, и время. Первый кейс э, — это кинотеатр. Я не буду называть его какой. Э, какая стояла задача? Э, задача стояла увеличение покупок онлайн билетов. То есть, уже был, ну, то есть театр достаточно раскрученный, то есть люди покупают билеты, но они покупают их, скажем так, офлайн, да, то есть они приходят в сам кинотеатр и покупают билеты. То есть цель была именно предпродажи и именно предпродажи с помощью интернета. Что из скажем так, было сделано. То есть достаточно такие простые вещи, но они дали, скажем так, хороший результат. То есть была проведена социализация сайта, то есть Поставлен в, скажем так, в первом экране виджет Facebook. Да, на таком, скажем так, видимом месте, что народ, который заходит на страницу, он сразу видит, что в э, данный кинотеатр есть в социальных сетях. Второе, это сделан был упор на контент разнообразный. То есть это начиная от цитат, юмора, который очень сильно любят дивайка, пользователей, и заканчивая там. А, какими-то релизами, отзывами, акциями и т.д. То есть они там особо большой бюджет в это не укладывался, то есть там небольшой бюджет набирает. И была добавлена возможность голосовать за фильмы. Ну, и, скажем так, вовлекать э, людей, там, нравится, не нравится. А, это дало результат? То есть буквально через месяц после вот этого всего продвижения, то есть там была уже страничка, она была такая, ну скажем так, там было порядка 700-800 лайков, но она была мягкая. За счет того, что была проведена работа, ну то есть страничка наполнялась контентом, актуализировалась, то есть количество лайков где-то снизилось, и количество продаж скажем так, увеличилось в два раза. То есть это где-то с 400 до 800 в Это Facebook? Что? Это был Facebook? Да, это был Facebook. Следующий э, кейс это Play Cafe. Play Cafe это, скажем так, ресурс, посвященный э, играм. То есть там есть разнообразные игры, которые можно поиграть. Было сделано то есть была проведена рекламная кампания то есть таргетированная ну, это площадка именно вконтакте то есть был сайт но он такой не очень раскрученный и в принципе все активности происходили именно в друга то есть был сделан поиск по интересам и люди которые виды игр, им э, отправлялись личные сообщения о том, что э, у нас проводятся различные мероприятия, приходите, будем вас э, э, рады в-третьих, проводилась э, работа со сторонними площадками, то есть основная целевая аудитория – это студенты. Соответственно, э, там, где эти студенты собирались, то есть там есть ВКонтакте различные группы по интересам, где очень много студентов. Проводились, ну, были проведены переговоры с владельцами площадок, и там размещалась или реклама, или отдельными там постами заметки о том, что проводятся такие мероприятия. То есть проводились еще конкурсы там различные, где призами был бесплатный вход на, скажем так, мероприятия. И, со всех оффлайн активностей фотографии выгружались в альбом, ну и, соответственно, людей регулировали. Вот. Ну, работа с советами это больше оффлайн. На данный момент в группе 3,5 тысячи человек. Почему она закрыта? Да. Почему она закрытая? Она закрытая для того, чтобы у людей, скажем так, был стимул туда вступать. Это первое. А во-вторых, для того, чтобы можно было фильтровать ботов. Потому что если она открытая, сразу же боты начинают спамить стену. И это требует или постоянного, скажем так, мониторинга этой группы, то есть заходить там 3-4 раза в день и смотреть, ну, затирать все эти спам-комментарии. Или все-таки фильтровать публику, ну, скажем так, целевая аудитория на да, студенты, которые живут там и находятся в Киеве. Поэтому всякие, э, скажем так, другие аккаунты, которые там, из России, из, из стран СНГ, из из-за рубежа, они просто как бы игнорируются. Ну и плюс смотрелся э, профиль участника, то есть если у него были какие-то подозрения, что это вот, виртуал и тому подобное, соответственно, его не сделали. Можно вопрос, а вы сравнивали закрытую и открытую результаты? Нет, не сравнивали. То есть сразу э, ну, создавали закрытую и, соответственно, ее разбивали. Вот события, которые проходили. Да. Касательно продаж, да, то есть уже через какое-то время э, была появился интернет-магазин настольных игр, который согласился выступить партнером и, соответственно, через эту площадку продавать игры. соответственно, это все анонсировалось. и вот. уже в комментариях там говорит, я хочу это, хочу то. То есть можно было уже заниматься продажей. Какое, ну, скажем так, этот кейс, скажем так, продолжается, и какие дальнейшие перспективы этого всего. То есть мы сейчас ведем переговоры с производителем настольных игр, и если он, скажем так, даст свое согласие, то на базе этой площадки будет создан, скажем так, создан и проведен мир по настольным играм в Киеве, а в дальнейшем, скажем так, в Украине. Ну и, соответственно, там есть ряд магазинов, которые Высказали сказали свое вы желание быть партнерами данной площади. Это мои контакты, но я еще обещал есть касательно неудач. А а вопросов, по этому. Да, а, правильно, потому что вы присылали приглашение в группу личным сообщением по тематическим, тематическим людям. Но группа была закрыта. То есть да. они получают приглашение, опа, а тут группа закрытая. Правильно? И, ну да. Но они э, приглашали или э, высылали или приглашение в группу, или приглашение на события. То есть там оно чередовалось. То есть создавали события и людей на эти события приглашали. Пример такой конкурс, который конкурс. Ну, конкурс там больше был связан и с шарином. То есть э, там опубликуй заметку у себя на стенке, да, и получить 50% скидку на посещение там, одного собрания, насколько я понимаю. Что? Да, ведь я грубый. Ну да. Есть, ну, а еще один вопрос, да. Вопрос, ну, не знаю, насколько порядок бюджета, да, цифра, mm -hmm. это дорого стоило? Это делалось, скажем так, своими силами, то есть, да, так да, площадка принадлежит одному из наших сотрудников. Поэтому он тратил свое, скажем так, время и время волонтеров, э, которым это было интересно. Поэтому, в принципе, бюджет стал принимать. Ну, то есть там небольшой бюджет порядка ну, на рекламу. Вот так. Ну и плюс проводились вот офлайновые мероприятия, да, заседания, и, ну, скажем так, часть бюджета он даже был не затратный, скажем так, он был платили 30 билетов за возможность проиграть. когда там собираются 50 тысяч то, это каким-то образом фиксирует в затраты времени на развитие. А сколько всего времени потратили? Ну, э -э группа начала... С... Не, в часах, в В трудочасах это, скажем так, не подсчитывалось не так уже много. То есть там в начале около недели двух, а дальше она уже сама расставила. То есть, соответственно, ну, если человек со стороны заказывает, что это не сколько, а сколько вы на такой бюджет, как Не знаю, может быть, ну скажем так, это вопрос уже целесообразности. Если говорить о наших ценах, то у нас продвижение стартует от 5000 гривен. Поэтому, возможно, скажем так, да, продвижение данной площадки с нашей помощью было бы экономически медицинским Там стоимость этих игр и маржа там недостаточно большая. Давайте все на запитание и потом на кинет залишим, Олеж. Кто за это? Это стоп. Запиши. А, Був кейс, ти сказав про кейс про надату, я знаю, що з нового надату заробляють десь примість. Ти сказав, що було 400, ну, 400 лайків додалося, правильно я сказав. Скільки там було продано з цих кусочків, що купилося це дійство? Тобто мені цікаво вартість одного лайку, якщо так можна сказати, ну я ти можеш сказати? Ну, смотри, там цель була не лайки, а цель було вивчення онлайн-продажі. продаж скажем так, этот... ну, э... а что кажется, не интересуетесь как вы вытащите новую кошку на то, чтобы приобретать новую продажу в первый месяц оно не окупилось что? в другой в другой, где-то около ну смотри, оно получается где-то полтора месяца это все работает, делается, но э, вообще действует в районе трех месяцев соответственно, динамика ну, удвоения да? Поэтому bursting, сейчас, сейчас это было. Ну да? so, well, то есть тут, тут основная проблема была, это оживить страничку. То есть там она была, люди присоединялись, но там никакой активности не было, соответственно, ну э это не, ничего это было просто мягкое раньше. Ну, подавка, и все, и забывают. То есть цель была, чтобы эти люди, которые образом э, вспомнили об этом кинотеатре да, и начали заказывать билеты онлайн. Ну, давайте Я буквально быстро расскажу. Вот, скажем э, так, мы... Э, в самом начале э, к нам обратился производитель коммерческих изделий с э, просьбой по продаже. Да, вот, ребят, социальные сети это классно, давайте мы будем ну, с помощью социальных сетей продавать. Он говорит, окей, давайте попробуем. Да? И мы наступили практически на все те грабли, которые я вот в самом начале сказал. За исключением, может быть, продуктов. То есть продукт был достаточно качественный, хороший, но дорогой. Да? Буквально через неделю или две работы.